Названы возможные сроки окончания суда над Аблязовым и Храпуновыми. Беглых олигархов обвиняют в хищении и отмывании миллионов долларов. В Соединенных Штатах готовятся к рассмотрению иска в отношении Мухтара Аблязова, а также Виктора и Ильяса Храпуновых, которых обвиняют в хищении крупной суммы денег из Казахстана, передает Лыта.кз со ссылкой на телеканал КТК. Речь идет о судебном разбирательстве по делу Флототел, которое длится уже 6 лет. Все это время казахстанский Минюст пытается доказать, что деньги, вложенные в проект, были украдены у БТА банка и из бюджета Алматы. Флототел – это жилой комплекс в центре Нью-Йорка. Беглые миллионеры вложили в него колоссальную сумму через лжефирму. После того, как казахстанские власти узнали об этой схеме, бывший глава БТА банка и экс-аким Алматы пытались продать свои доли. Разбирательства затянулись, объясняют эксперты, еще и потому, что подозреваемые хотели скрыть и уничтожить улики. Консультант правительства Казахстана, представляющий Казахстан в деле Флототел Мэтью Шварц, назвал сроки окончания суда и рассказал, кому же достанутся почти 24 миллиона долларов, замороженные по этому делу. Мы считаем, что Аблязов и Храпуновы использовали Флототел для отмывания десятков миллионов долларов, украденных у БТА банка и Алматы, на самом деле по нескольким причинам. Во-первых, это был проект в сфере недвижимости, на который требовалось много денег. Хорошо известно, что недвижимость – это место, где преступники могут отмывать деньги, и таких дел предостаточно. В данном случае Ильяс Храпунов познакомился с застройщиком-владельцем по имени Читрит, который был рад получить эти деньги и не задавать лишних вопросов. Так что это была хорошая комбинация того, что они хотели вложить деньги в инвестиции в Соединенных Штатах, и застройщик был счастлив получить эти грязные деньги, прокомментировал Мэтью Шварц. Окончательные слушания по делу Флототел запланированы на 7 февраля 2022 года, и продлятся они примерно 3 недели. От исхода суда зависит в том числе и кому передадут 23,5 миллиона долларов, замороженные сейчас на счетах. Нам удалось идентифицировать актив во Флототел и заморозить его. Это была одна из наших первых побед по этому делу, которая убедила суд в том, что, скорее всего, мы выиграем это дело. Поэтому судья распорядился о том, что 23,5 миллиона долларов США будут заморожены на счетах, будут находиться под надзором, и после суда их передадут победителю дела, сообщил Мэтью Шварц.